Ви стали володарем якогось старовинного предмету і не знаєте, що це? В бабусиній скрині знайшли старовинні монети та предмети побуту. Ви колекціонер чи пошуківець. Тоді вам завжди в нагоді буде міжнародний інтернет-ресурс Віоліті. Віоліті це найбільший та найнадійніший сайт, де вам допоможуть у визначенні та оцінці предметів старовини. Віоліті це найбільший інтернет-аукціон з продажу. Віоліті. Це найбільший форум пошуківців та колекціонерів. Швидка та легка реестрация, надіність та захищеність угод продажу, зручність користування завдяки мобильному додатку Violeti. Violeti – ваш надійний повідник у минуле. Всім зрителям каналу, гостям канала большой привет. Сегодня вот такой коп. Будем немножко искать, немножко бродить. Далеко не выезжал, выехал на старое место. Ну, кто смотрит мои видео, тот это место уже и узнал. Э -э, брожу сегодня не один, вон ребята со мной. Макс, Юра. Еще где-то должен э -э, санек номер один подкатить. Ну, посмотрим, побродим. Э -э, сначала побудем здесь немножко, поищем, а потом перейдем. Вон туда есть поле интересное. У нас всегда там были какие-то интересные находки. М -м, такие даже очень интересные и по АЧК, и по ПК, и по КК. В общем, все аббревиатуры почти там есть. Ну, ну дело не об этом. Сейчас есть находка и посмотрим. И так, что. это у нас вот такое чудо юдо Прям сверху лежит. Посмотрим, что это. Это у нас ходячка. 50 копеек. Да. Пойдет. Пойдет. Ну, говорится распечатались, программа минимум есть. Будем идти за максимум. Вот так, давайте ищем. Итак, зрители, Юрия был сигнал. Крат. Очень... Ох ты, ох ты, ох ты. Смотрите. Капец. Можно брать, да? Офиги. С другой стороны, оно жутче, таки. Важ переливается ага. золото. Ну, оно позолоченное, наверное. И куски. І ще є сигнал. І ще сигнал, да? Поплавленное. Да. А знаешь, что может быть? Что? Браслет от часов. Возможно. Ну, давайте рыть дальше, копаем Ось що Вот что есть а тут. Еще сигнал, так. Ложу я на бугорочек и дверь. может, часы тут? А что? А я дивился, дальше сидишь, дальше. Молодежь пошла, он вот то из металлоискателя. Ну, она знаешь, что у меня что Ну, чекай, стоять, потому я что-то увлекся душой, знаешь. А может, сейчас, Давай. Не, он сверху. Я скажу, что Он выкатилась. Все шекус такой же. Так, ну нам надо часы. <свят> Золотые. <свят> Браслеты. <свят> вот на, да, понятно. Ну, и... Не, это не золото. Жаль. Не золото? Mm -mm. Ну, будем шукать золото. Но все равно. Есть, есть что-то. О. Нет, это на яму. На это яму? Нами... Я не думаю, что... На всякий случай. На всякий случай пином проверь. Не, он у меня... Здесь пахалось, переломалось, а на ребро что? легло. Копни посередине здесь. О, все нынче. Да нас Уже закидывай. Онлайн-запа. У нашей гарнёнки. Глубже. Юр, пином лучше. Да? чтобы не, сделал ошибки, как я делал. <laughs> Перебил лопату и половину серебряков, блин, Вот то, как мы клопали а. разом Ну. Давай, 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 давай. Не, у нас шаг а поставил на ребро, знаешь, и рычить. Или грунт. Або на грунт. Ну, зараз я еще раз купну контрольный. То... Как Макс скажет, что будет, то будет, да? Да будет пополам. Я. <laughs> пополам, блядь. Не надо поп. Yeah. Е. А пин на надо уйти? есть сигнал. Грунт не будет, на пин, вернее, вернее, пин на грунт не будет реагировать. Бери свой, у меня новая батарейка. Вот ну, 12 частота. Ладно, пинуй. А ну, Знаешь, щас. что самое интересное? У меня пин такие самые, как Юры. Юрин. Сейчас э, я свой а? вот. Покажем своим пином. Проверил? Не, ну чтож. Чувствую симпатию заразку. Кем я 98, блядь. Да ну ну. Серый, пока выключишь может. Ну давай, потом как посмотрим. Так, зрители. Э -э в Юрия в принципе там больше ничего не было. Прошли мы дальше. Зашли вот такие хащи. К нашему удивлению, они уже сожжены. Потому что здесь такие сорняки были, что капец. Ну и у меня тоненький такой сигнал, как, точно как фольга. Еле нашел, конечно, но у нас вы... вон, ой, вон ямка. Она выкатилась. Еле нашел ее. Смотрите. Не знаю, или чешуя, или какой-то солид. Фокус-покус, посмотрим, что это. Убитое, даже очень убитое. Наверное, все-таки это какой-то был солид. Да, что-то просматривается там надписи. Вот такое, вот такое чудо-юдо. Печалька, конечно, но да, солид солидубиенный. Ничего, будем искать. Будем искать и не сдаваться. Смотрим далее. Да, сиг. Да-да-да, серебрушка. Пойдет. Походим, побродим здесь немножко, наверное. А потом нам вот через этот сосновый яр и там поле. Возможно, перейдем туда. Давайте ищем и смотрим. Итак, иду к Юрию. Только что у него был сигнал перед этим. Тоже думали, что империя, но оказалась шайба. А сейчас у него тоже отличный сигнал. Вот такой вот. Еще до копа говорит, серебро. И где? Розерный. И... Ух ты! Ее. И там. Монетка. Не знаю, что серебро, но 82, ага, наверное, серебро. На серебро. Бери, снимай. Да снимешь доставай. ты? Доставай. Да, снимай, да. Хорошо, я достану. И... Чё? дельцу в руки. Что-то грубое, но ну, это на серебро, может. Mm. Нет, это на серебро. Империя какая-то. Империя. Нема воды, Макс? Нет, есть пепси-кола. Что а, что-то копейка. Ник... Или Николая. На. Пепсикол? А, а шоу, блять? <laughs> на... Нифига. тебе и Чтоб не казалось, что подстава. Ну а что 82, я не понял. там ещё одна лежит. Ну. Не, Грунт. Тяжелый грунт. А, копейки. Одна вторая. Да. Пол копейки. Она вторая, 898 Пойдет? Пойдет. Пойдет. О! Да, есть. Начало есть. Пойдем. Да. Конечно. да. Ну Поздравляем. Дякую, дякую. Подписываемся на канал. Подписываемся, даёмся. Так, ну что же, а мы продолжим. Не, мы съедаем кофе. А. Перекус. Первый круг Треба замочить. Будем мочить. Ну что ж, поехали. Садимся мы вон немножко перекусить. Но перед этим я покажу вам тоже свой сигналчик. Вот такой красивый крестик. Жалко, что немножко пугнут. Имперский, медный. Ой, фокус, -покус. фокус, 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 тенек. О, фокус, -покус, фокус, фокус, фокус не хочет. Темный грунт и не хочет. О, вот такое я даю. Жаль, что немножко пугнут. Ну ничего пойдет, пойдет. Для этого места это даже очень хорошо. Что есть находки ну и мы как с утра говорили что это я его или он уже был Нет, он уже был наверное сегодня праздник какой-то не знаем православный но ребята вышли я говорю ну вот сегодня будут кресты первый крест есть посмотрим что будет дальше давайте смотрим не приключаемся так у макса на на сигнал а так глазами бас гляньте я кознохи как классно йолки на Націпкові були. <рес> щоб не загубити. <рес> щоб не загубити, і загубили. Роб, робочий. Птиць. <рес> Шукаємо далі. І так, підійшов я до Юрія. В нього сигнал. І отака чудова знахідка. Так, я такий тіньок стану. Уже щоб... помилий пепсик. Ми <рес> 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 да. їм пепси бо води нема нормальної. Сексикола, две копейки серебром. Вот, да? <laughs> Николай первый. Блин, классная монетка. Жалко, что трошки она вгнута, блин. Но ну, ничего, как сама монета, то класс. Клас, класс, класс, класс. Что <говорит> <говорит> тут делают рыбаки? Колесо будочки. Кто то загубил. По Посеред Добре. поля. Шукаем дальше, даемся. Я снова до Юрия. Поруч, вот у него было две копейки. Поручий сигнал, в 90 с лишним, ну как на империю, то что надо. А, что-то в черном уже, Нет, да? уже черный. Вот блин. Вот это вот, в цене держается, проглядывается. Да, сейчас держится. Вот. Да, вот все. Вот е-мое. Блин. Ну нічого. Ну глибоко тут треба купати бач. Да. Буває, ну, ти? Якісь чортяки там по підрічку підпалили траву. Полум'я йде на нас. Ну нічого. Будемо шукати. Дивимось. Так, йду знову процесора хочу. Іду знову к Юрію. Говорить монетка. Походу серебро. Не не серебро, я так воду. Вот оно. Чудо. Баратинка. Баратинка? Да, тут лей. Лей, бачу, ну, вот. Тереть не будем, пойдет, пойдет, пойдет. пойдет. 6, поздравляем, mm, поздравляем. Дякуй, дякуй. И ищем далее. Поехали. Так, перешли до Макса. У него знахитка. бомбезная знахидка. есть водичка почистить? Пепси-кола. Да, не Пепси-кола у меня просто. Розвись, блин. Так я не вижу. Да оно есть, да, серебро. И здається, у нас же из сашком такие уже были. Фокус-фокус. Тут меньше карман. Это чешуя. Там. Две штуки. И це подорожание Дангу Бека, скоріше, за все. сейчас. И у нас изверху гора на две. Капец. Ну тоже горело, это самое трава. Так она в трошки... посмотри. Жаль. Вообще ерунда. не видно. там есть эти две звездочки Знаешь, жаль что трушки затерто с стороны дверь класс За 700 чем -то находка класснецка поздравляем макса блин класс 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 сейчас ездишь можно почистить. Шукаем далее а давайте дывимся так зрители юрий опять сигнальчик интересный сигнальчик вот такая находка пол монеты Но нет это целая просто она Загнутая. Капец. Нет, Чебурек. Чебурек. Нет, нычку вам, наверное. Не вам. Серебряный солид, речка посполитая. Ну, серебро как никак. Пойдет. А То же самое. Поздравляем. А, Ищем далее. А, у тебя две по одной, да. второй. Да? Ну что ж, зрители. Канала есть небольшая находка. Скажу так. Был сигнал. Решил для себя. Если это что-то полезное, остаюсь здесь. Если нет, перехожу он через этот яр и там похожу по полю. К нам присоединился он, санек номер один. Что-то он там, возможно, что-то нашел, но молчит, значит ничего не нашел. Настраивает прибор. Ну, это такое. И вот моя находочка. Это чешуйка или часть от украшения. Шлема Австрии или Польши, я не помню, как он назовется во первой мировой войне. Их там было много, так что они чешуйками тын -тын -тын, складывались. Вот такая шмурдичок. Пойдет в принципе, но буду я, наверное, двигать туда. Давайте. Увидимся, услышимся. Смотрим, не переключаемся. Итак, перешли мы, мы на поле. Здесь ходить более-менее так можно Ну, решили пробежаться по бронзе Возможно, какой-то динарик выпадет Или что-то еще такое интересное Пока ходим Полезных сигналов нет Был у меня маленький кусочек бронзы Но это ерун такая Маленькая ерундычка И вот сигнальчик Есть монетка Ну, походу, это советик Фокус-фокус да, 2 копейки 61 года Пойдет Для количества сойдет Мы Немножко побегаем Поищем Увидим, что она даст Это поле нам Давайте смотрим ходим, бродим Люди вон отдыхают Мы ищем Ищем и находим Есть находка хорошая находка, но немножко печальная. Печальная, потому что немножко подуставший наг. Вот такой. А когда-то был красавец. Фокус-фокус. Немножко не пожалела его земля. Но был большой, классный. Но все был. Ну ничего. Пойдет. Пойдет. Будем искать, искать далее еще здесь немножко покрутимся. Не знаю, может минут 10-20. Будем возвращаться. Ну давайте. Смотрим и переключаемся. Ну что же, зрители, закончился наш коп. Как я думаю, в комментариях будет очень много вопросов. Почему по-русски? Что случилось? Да ничего, в принципе, не трапилось. Вы решили такой эксперимент провести, побачите, как оно что будет попал в команду русских. Русскоговорящих. Трешки. Для чего это все дело? Ну, это все дело для того, чтобы трешки расширить аудиторию. Багато людей дивляться Беларусь, Казахстан, Россия. Ну, нашу украинскую мову не понимают. Ну и поэтому приходится немножко переходить на, русский язык. Ну и если будет очень много, в принципе, можно будет и по-английски. Ну, сойду. По-китайски можно Их богато. По-китайски не знаю, что получится. Получится. Я два слова знаю. О, бач. Значит так. В принципе, коп удался. Макса поздравляем. Вот такой но ничего. Каждый остался серебром. Это порадовало. Саша... Номер один еще копает. Ну а мы он уже идем. Свое да, он ищет свою Да, он еще найдет. Ну, в принципе, мы, он позднее немножко подошел, ну, поэтому дольше ему приходится покопать. Хорошо, находки вы все видели. Всем любовь и добра. До наступных видео. Ставьте лайки. Пока-пока. Пока-пока. И подписывайтесь не. на канал у того дядька, что он дойдет. Да, Юрий Заремба. Опис будет под видео. Все. До наступных видео. Пока-пока.